Впрочем, так иные сами называют себя грешниками. Если кто другой в чем-нибудь отличит, то кричат, что это неправда. Радиозвезда. Мы читаем главы из книги Николая Ивановича Костомарова «Русская история жизнеописания ее главнейших деятелей». Труднее всего распространяется Симеон против пороков своего века, тех проповедей, которые писаны не по поводу праздников и составляют особое приложение к учению духовного. Из них более всех замечательные поучения и поучения против суеверия. Симеон соблазняется очень народным миром, в которых видит остатки древнего язычества и идолопоклонения. Таковы скакание через огонь и качели, повсеместная народная праздничная забава по родовой славе. Симеон с презрением называет их виселицами и говорит, что в языческие времена кто падал с качель и убивался, тот считался принесенным в жертву Богу, то есть бесу. И теперь, по мнению проповедника, эта потеха была совершаема в честь беса. Его возмущали суеверные способы врачевания, как ношение детей в бане и мазание их грязью с разными почитами, с целью предохранить от дурного глаза, ношение узлов, записок с заговорами, шептания, духовения, напевания, произношение непонятных слов и тому подобное. Христос изгоняется, а баба пустословная уводится, говорит Симеон. Тайна святого крещения попирается, дьявол ликует. Он вооружается против гадания, пример, против народной веры в предвещательное значение встреч Бога, кривого или косого человека, монаха, женщины и прочее. Случится, говорит Симеон, человеку, обуваясь, кашлянуть или, выходя из дому, споткнуться, он возвращается и не делает своего дела. Съедят ли мыши платье? Суевер боится грядущей беды и заранее оплакивает свою судьбу, не жалея действительного убитка, причиненного ему душами. Идут двое друзей, на пути встретят парня, пса или ребенка, и думают, что эти предметы расстроят их душу. Топчат парня, колотят пса, вытащит ребенка, подобных суеверий тысячи, замечается. Блин, почисляет он их поверные признания истинными всяких чудес, которые пока беспрестанно повторялись и обыкновенно оказывались ложными, вооружаются против появления ложных мощей и тому подобное. В проповедях Симеона ощутительно подражание славянецкому, по крайней мере там, где оба проповедника касались одного и того же предмета – заведения училищ и обличения раскола. Есть одинаковые сравнения, одинаковые выражения. Если Симеон не списывал с того, что говорил славянец, то, должно быть, находился под его влиянием. Стихотворные произведения Симеона Сетиановича писаны силлабическими рифмованными стихами и лишены поэтического достоинства. Можно сказать, что к этому роду литературы Симеон меньше имел природных самобытных дарований, чем к проповедничеству. Важнейшие из его стихотворных сочинений перевод Псалтыря. Мысль эта подал Симеону пример польского поэта Яна Кохановского, что, разумеется, умаляет значение труда Симеона в глазах строгих московских ревнителей православия. Псалтырь Симеона, как известно, был, однако, любимым чтением Ломоносова и не остался без значения в нашей словесности. Кроме Псалтыря, Симеон написал вертоград многоценный,
собрание мест Святого Писания и разных описаний, отвлеченных понятий и качеств. Рифмологион – собрание разных стихотворений, писанных на торжественные случаи, в том числе высокопарное восхваление России, герой российский, солнце представленное. К смерти царя Алексея Михайловича Семен написал «Глаз», разговор умершего Алексея Михайловича с Богом и своим наследником. Им потом сложена была «Гусли доброгласные», поздравление Федору Алексеевичу со вступлением на престол и прочее. Из произведений, имеющих притязание на поэзию, заслуживает внимания, если не поднятые на достоинство это значение для своего века, драматические сочинения Семена. Таковы комедии о «Блудном сыне», он нагло доносил отца. Комедия о «Блудном сыне» пролог. Затем разделяется на 6 частей, кончается эпилог. В 18 стихах пролог отвлекается слушатели приглашаются ко вниманию и обнадеживаются получить пользу. Части пьесы. То же, что сцены или игры. В первой части отец говорит двум сыновьям своим, что побожный благодати у него много богатства, серебра, золота, рабов, красная палата. Все он вручает своим детям и дает им приличные нравоучения. Старший сын по природе домосед. Он желает остаться жить с отцом и служить ему. Тронутый этим, отец дает ему благословение. Но меньшего томит тесная домашняя жизнь. Он предоставляет брату изживать лета красной юности и отеческой старости. У него на уме другое. Он ищет славы, свободы, знаний. Отец, хотя скорбит о наклонностях сына, но не хочет удерживать его. Приказывает рабам приготовить возы и коня, дать сыну в дорогу одежду, серебра, золото, велит оседлать турецких коней, благословляет сына. Во второй части блудный сын сидел в стране сосуд. Он богат, но свободен. Он вырвался из отеческого дома, как птенец из клетки, и приказывает привести к нему подобие таких слуг, которые бы с ним ели и тешили его пением. Будет к нему такого рода сын. Блудный сын приказывает дать им по 100 рублей. Одного из них сажают с собой играть в зеркало, кость. Других заставляют играть между собой в карты и шашки, обещая платить за налог по проигрышу и сверх того награждать выигравшего. Подобные забавы, вероятно, на самом деле позволяли себе тогдашние богачи пути, которые при скудости развлечений со скуки заставляли своих служителей тешить себя. Радиозвезда. История на ночь. Николай Иванович Костомаров. Главлист книги «Русская история жизнеописания ее главнейших деятелей». Читает Олег Исаев. Начинается на сцене игра. Сергич, игравший с блудным сыном, обыграл его. Блудный сын сверх выигрыша дарит ему 100 рублей. В заключении блудный сын напивается и идет спать пожаловать. Слуги едут его на постель. В третьей части блудный сын после вчерашней игры и пьянства жалуется на головную боль. Слуга советует ему выпить. Другой слуга советует призвать сладкоигрателей и певцов. Начинается музыка и песни. Здесь, в пьесе,
можно было по желанию включать какую угодно музыку и песни. Это разнообразие. По окончании игры песен блудный сын приказывает заплатить слугу, но слуга казначей объявляет, что все сокровищницы господина истощились, и едва у него остается столько, чтобы купить утром хлеба. «Не скорби», — отвечает ему блудный сын, — «мои слуги дадут мне взаймы». Но слуги один за другим отступаются от него, смеются над ним. Господь или жёг, то приятель правый, людная приязнь, тот не для забавы. Государь наш, чего он тебе за хлеб и за соль, а слуг ищи себе. Наконец, расхищает остатки его имущества за недоплату обещанного жира, и говорят, что еще делает ему оставляя его в живых. Блудный сын в отчаянии плачет. Поразительна скудость поэтического вымысла Лофа. Он не мог изобрести никаких искушений, доведших блудного сына до печальной нищеты, как только заставить его напиться и проиграться с нанятыми слугами. В 4-й части блудный сын бескровный, беспомощный, никем не знаемый на чужой стороне терпит горе. У него осталась последняя одежда, единственное средство еще хоть на раз иметь кусок хлеба. Встречается купчик, спрашивает юноша, что за беда ему? Вчера был богат, отвечает юноша, сегодня погибаю от голода. У меня есть хлеб, говорит купчик, я продам. Отдай мне за хлеб свое платье, а я тебе на придачу свое отдам. Блудный сын соглашается. Купчик оказывает ему еще одну услугу. Вот богатый человек. Купчик рекомендует ему несчастного юношу. Господин берет блудного сына себе на работу, но после на его руки находит их слишком мягкими и тяжелой работы и говорит, что потом может быть всего приличнее получить паски свиней. С этой целью господин передает блудного сына своему приказчику. Свинопасы гонят поросят. Приказчик велит им делать свое дело, а сам подавляется. Тогда один пастух приказывает блудному сыну привести корову и оставить перед свиньей. Блудный сын, подняв голодом, всякий песнь. Свиньи покидают корову. Блудный сын ударил одну свинью, пастухи подняли шум. Бьется приказчик. Пастух доносит, что новый их товарищ не друг, а враг свиньи. Ест у них, обижает свиньи, бьет их. Приказчик велит бить нового пастуха плетью. За сценой расстается его голодный день. Потом его приводят на сцену избы. Приказывают отыскать разбежавшихся свиней и грозят убить до смерти, если он их не найдет. Все удаляются. Блудный сын остается один. Говорит монолог, составляющий распространение известных слов, произносимых блудным сыном в евангельской притче. В 5-й части отец грустит о сыне, не зная, где он и что с ним. Вокруг являются один за другим вестники, извещают, что сын приближается к его дому, но в нищенском виде. Входит сын. Оставляется евангельская сцена прощения распространенного вида. Отец с сыном уходит, играет орган и прочее, на сцене поет. Является старший брат. Разговор его с отцом не более как распространение евангельской притчи. В 6-й части блудный сын, разодетый его как свет, рассказывает свою историю и благодарит Бога. Затем следует эпилог, где излагается нравоучительная цель этой притчи. А в заключении говорится, что никого не хотел огорчить, на всякий случай просит прощения. Здесь окончается музыка. Комедия о Навуходоносоре царе не разделяется на части. Начало ее называется «Предисловец». Он состоит из обращения к царю Алексею Михайловичу.
восхваляются добродетельницами, а в противоположность делаются указания на неверие и гордость новоходоносца, объявившего себя Богом, повелевших бросить 3 отроков в печь за непослушание. Затем объявляется, что это событие явится понедельник перед царем, Навуходоносор со своими вояками, с 6 слугами и 6 вооруженными воинами уходит на сцену, садится на царское место, величает собственное могущество, называет себя Богом богов и приказывает казначею выдать золото на изготовление его стана, которым по его повелению должны поклоняться все народы. Казначей будет исполнять царское приказание. Царь повелевает кругом воян построить более статую печь, в которой не должен быть брошен всякий, кто не захочет поклоняться царскому изображению. В глубине сцены 2 завесы. Пока за ним приготовляют статую и печь, царь приказывает послать казакам. Нужно чем-нибудь наполнить пьесу. Автор оставляет здесь место так называемых ликов споров. Публика занимали ими сколько угодно. Затем поднимается одна завеса, оказывается статуя. Поднимается другая завеса, оказывается а явным примером показывает царю, что уже все люди стоят на поле. Царь обращается к лицам и приказывает играть. Начинает крепить и ставить. Затем представляется то, что рассказано в Данииле пророке. Разъяренный царь требует поклонения, и притоки не повинуются, их бросают в печь. Является ангел. Отроки поют свои песни теми словами обжигания. Царь, видя такое чудо, раскаивается, поклоняется истинному Богу и приказывает почитать уцелевших отроков. В ней кончается эпилог с обращением к царю, с благодарностью за выслушание действий. Благодарим Тебя, о сей благодати, яко изволил действия послушать. Светлое око Твое совершает, которое сие дело наше. В заключение, желаю царю мирного царства, побед и многолетия небесного Отца. Значение Симеона Сетияновича в русской истории, помимо его ученых трудов, имеет важность тем, что с его именем соединяется зародыш Московской духовной академии, первого высшего учебного заведения в Северной Руси. Он выписывает составление проекта или привилегий на основании духовной академии. Этот проект был написан при царе Федоре Алексеевиче от царского имени, но осуществиться ему было суждено уже по смерти царя. До сих пор еще вполне не доказано, что действительно Симеон был автором этого проекта. Тем более, что проект был подписан Федором уже по смерти Симеона. Но в доказательство, что проект был еще ранее составлен Симеоном, можно привести то, что в этом проекте есть целиком места из Симеоновых проповедей, заключающиеся в его книге «Вечеря духовная». Кроме того, в проекте предполагается поместить академию в Заиконо-Спасском монастыре, где постоянно жил Симеон. Во всяком случае, если бы даже не Симеон писал этот проект при его жизни, писать помимо его было некому, потому что ближе Симеона никто не был царем, то влияние Симеона на этот проект несомненно уже и потому, что он был учителем царя Федора. Наконец, весь проект пропитан нетерпимостью, свойственною духу западной церкви, а во влиянии католичества современники не напрасно обвиняют Симеона. Вы слушаете «Радиозвезда».
Мы читаем главы из книги Николая Ивановича Костомарова «Русская история жизнеописания ее главнейших деятелей». В этом проекте государь, вспоминая благословение, данное святейшими патриархами восточными, бывшими в Москве при отце его Алексея Петровича, соизволяет на заведение академии, в которой преподаваться должны науки гражданские и духовные, начиная от грамматики, методики, диалектики, философии разумительной, естественной и нравной даже до богословия, учащей вещей божественных. Место для новой академии отводилось в монастыре за иконостаском в Китай-городе, и на содержание ее приписывалось несколько монастырей и курсов. Кроме того, не возбранялось частным благодетелям давать пожертвования на пропитание и на одежду учеников. Начальник заведения должен был называться блюститель. Как блюститель, так и учитель должны быть из православных русских или же греков, но греки допускались не иначе, как по свидетельству о своей непоколебимости в православии, подписанному вселенскими патриархами. Ученых из Малороссии и Литвы дозволялось допускать в звание блюстителя и учителя не иначе, как с большой осторожностью, сделавши о них строгое исследование, а отнюдь не доверять их словесным и письменным удостоверениям. Новообращенных из других вер в православие полагалось вовсе не допускать в эти звания. Лица, вступавшие в должности блюстителя и учителя, должны были приносить присягу в том, что они неизменно прибудут к православной вере. Все принадлежавшие к академии, как блюститель с учителями, так и ученики, получали изъятие от обычного для всех суда в приказах. Учеников во всех делах, исключая уголовных, судил блюститель с учителями, и даже по уголовным делам нельзя было их требовать в приказ без ведома блюстителя. Блюститель и учитель во всех делах были судимы собственным судом в присутствии уполномоченных от царя и патриарха. Учители без разрешения блюстителя и своих товарищей не могли переходить в другую службу, а после долгой службы в академии они награждались особым жалованием. Лучшим ученикам обещано по окончании курса от царя награда, а для поощрения обещано не учившихся свободным учением лиц, кроме только благородных людей, не возводить в значительные должности. Затем, кроме первозаводимого училища в Москве, никому не дозволялось без ведома блюстителя и учителя держать в своих домах домашних наставников для обучения греческому, латинскому, польскому и учреждаемая академия не была, однако, одним только учебным заведением. По проекту она долженствовала быть чем-то вроде инквизиции или тайной полиции по религиозным делам. Блюстители и учители должны были наблюдать, чтобы не являлись неправомудрствующими в вере, не заводили распри и раздоров, а если такие люди явятся, то доносить о них царю. Царь с совета патриарха по одному только свидетельству блюстителя и учителя, не принимая никаких словес и рассуждений, обещал судить обвиненных без всякого помеха. Таким образом, блюститель и учитель наблюдали, чтобы никто не держал себя польских и латинских, литерских, павлинских, еретических книг, а также волшебных, чародейных, гадательных и всех возбраняемых церковью писаний. Доносу, сделанному блюстителем и учителями, виновный подвергался сожжению без всякого милосердия. В числе возбраняемых церковью учений
особенно боялись так называемой естественной магии. Блюститель и учитель должны были наблюдать, чтобы где-нибудь не появились преподаватели этой науки. По их доносу такие преподаватели вместе со своими слушателями предавались сожжению. Все переходящие из других вер православных состояли под надзором блюстителя с учителя, записывались в особые книги. Стоило только донести до них, что они не вполне хранят православную веру и церковные предания, их ссылали на теле или в Сибирь. А если бы оказывалось, что они держатся своей старой веры, с которой перешли в православие, то они осуждались на сожжение. Главным образом чужеземцы, пришедшие из других государств, будучи прежде православной верой, за принятие в России какой-нибудь другой веры осуждались на сожжение. Если кто из русских или чужеземцев произнесет укоризненное слово против православной веры и церковных преданий, или скажет что-нибудь против призвания святых, хранения икон, почитания мощей, тот предавался суду блюстителя и учителей, осуждался на сожжение. Наконец, все иностранцы иных вер, приезжавшие в Россию, так называемые тогда члены свободных наук люди, состояли под надзором блюстителя и учителей этих, подвергались их испытаниям, получали от них свидетельства на право свободно проживать, поступать на службу, получать царское жалование, достигать почестей. Если блюститель с учителями находили их негодными бывать в России, то их высылали за границу. Таков был проект первого высшего училища в Московском государстве. Такова была заря учебного образования, которая грозила худшим крахом, чем главное невежество. Симеон Петровский Сетьянович скончался 25 августа 1680 года, а на 52-м году и погребен за икону Спасского монастыря. Если при жизни он пользовался царской милостью и почетом, то вскоре после смерти имя его подверглось удалению. Вопрос, касавшийся его личности и сочинений, был вместе вопросом о судьбе и значении западнорусских, преимущественно киевских ученых в Москве, а вместе с ними шло дело и о принесенной ими с собою науке. Как ни слабы могут нам теперь показаться эти научные средства, но в Московской Руси и они произвели потрясение. Уже важно то, что богослужебная реформа была делом, тесно связанным с их прибытием. Но не одна она восстановила против них целую массу народа, отпавшего от церкви в недрах православной церкви, принявший сделанные трудом этих пришельцев исполнения. Многие их не любили. Их знания, их ученость отзывались чем-то чуждым, не истинно православным. Притом явное превосходство их сведений задевало гордость московских книжных людей. Тайное нерасположение гнездилось в сердце народа, и сам патриарх Иоаким, живший долго в Киеве, и вообще знавший новороссийских ученых на их родине, относился к ним недружелюбно. В Москве возникала такая мысль: уж если по недостатку ученых великоруссов заменять их иноземцами, то лучше приглашать греков, чем киевлян. Беспрестанные смуты и измены и без того бросали в глазах великоруссов дурную тень на малороссиян вообще. Их привыкали считать